И любовью Господа нашего Иисуса Христа. Рады видеть всех. Слава нашему Господу. И мы будем начинать наше богослужение. И прежде чем будем молиться, я хочу зачитать стих, Псалом 32, 20 стиха. Душа наша уповает на Господа. Он помощь наша и защита наша. О нем веселится сердце, сердце наше, ибо на святое имя его мы уповали. Да будет милость Твоя, Господи, над нами, как мы уповаем на Тебя. И вот в этих трех строчках, да, Псалмопевец много-много лет назад э, как бы объясняет всю суть, всю суть э, бытия, всю суть человеческого естества, для чего создан человек и как он должен жить. И знаете, э, вокруг нас много-много людей наших близких, которые живут без надежды. И нас с вами это должно давать нам силы, прежде всего, и давать нам дерзновение, помогать этим людям отыскивать эту надежду. Мы имеем надежду. И псалмопевец это много-много лет назад говорил, что душа наша уповает на Господа. Он наша помощь и защита наша. У нас есть кому обращаться, когда нам плохо, когда нам тяжело, когда какие-то испытания обрушиваются на нас. А у людей, которые нас окружают, которые не примирились с Богом, этой надежды нет. И у них некому идти. И потому, знаете, вокруг всего вот этого много. Люди ищут помощи не там, где надо. А наша задача, как Церкви Христовой, помочь им сориентироваться, где эту помощь нужна. Действительно, помощь можно получить. А помощь это можно получить только у нашего Создателя. Поэтому пусть Бог благословит. Давайте будем молиться и будем прославлять Господа. Дорогой наш Господь, Отец Небесный, мы благодарим Тебя за Твою любовь и милость, которую Ты даровал нам в Своем Сыне Иисусе Христе. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты нашел нас в этом мире когда мы не имели надежду, и Ты даровал нам эту надежду, Ты даровал нам спасение, Ты даровал нам прощение, Ты омыл нас своей святой кровью и призвал нас в свой чудный свет. Мы благодарим Тебя за то, что милость Твоя настолько велика. Мы благодарим Тебя за то, что хранишь нас в это непростое время, нас, наших близких, церковь Твою. Мы благодарим Тебя за то, что даешь силы на все, и мы славим Тебя, и мы просим Твоего благословения. Пройди это служение, Господь. Мы знаем, что Дух Твой Святой, Он наполняет нас в это время, Господь, и прославься через это. Мы благодарим Тебя за те истины, которые Ты нам оставил, и которые мы... Помоги нам слышать их сегодня, Господь, и прославить Тебя в своей жизни, Господь. Не устаем молить Тебя о мире, и устаем просить тебя, Господь, и надеяться только на тебя, потому что нам не на кого больше надеяться и нам некому больше идти. Поэтому просим тебя, смилуйся, смилуйся над нами. И прославься через это во имя Отца Сына и Духа Святого. Молим тебя. Аминь. Аминь. Будем прославлять, Господа. Витаю! братья и сестры, друзья, слава Иисусу Христу, рады видеть всех. Мы будем начинать наше богослужение и в этот чудесный, прекрасный день. Мы уже сегодня много поздравляли наших женщин, наших сестер, наших мам, наших дочерей. Да, да там придумали коммунисты этот праздник, но все равно, знаете, кто бы его не придумал, Мало в нашей жизни. Константин Вячеславович, 1857 год, Соединенные Штаты Америки. Не расследует. Марина Николаевна опровергла, что коммунисты, ладно, капиталисты. Но дело не в этом. Кто его придумал, знаете, однозначно, знаете, эти праздники, они не должны быть для нас какими-то идолами, но все равно мы, у нас и так мало праздников Особенно сейчас. Поэтому мы поздравляем нашу, нашу прекрасную половину, нашу прекрасную часть нашей церкви с весной. И мы благодарим Бога за вас. И благодарим, что вы у нас есть. Пусть Бог благословит во всем и устроит все ваши нужды. И мы начинаем наше богослужение сегодня. Я хочу зачитать стих который написан в книге Исаия, 59 глава, 1 стих. Вот рука Господа не сократилась на то, чтобы спасать, и ухо его не оттяжелило для того, чтобы слышать. Знаете, ну, люди, читающие Библию, знают, когда писал пророк Исаия. Когда он писал? Да, больше 600 лет до Рождества Христова. Это один из таких ярчайших, скажем так, пророков, который предсказывал о пришествии нашего Господа. И вот в этом стихе он дает такое утверждение, он понимает, потому что он в один Святым Духом, и знает, что наш Господь как тогда, 600 лет до Рождества Христова. Это получается где-то примерно около 3000 лет, да, если сейчас, это около 3000 лет назад, так и сейчас. И все это время он хочет спасать людей, он хочет спасать свое творение, и он это делает, и он спасает их. И действительно в этом его милость. Знаете, если смотреть историю нашей Земли, историю человечества в целом, то с самого его основания люди бунтуют против Бога. И этот бунт, вот, если вы, как бы, может быть, немножко историю, он с каждым, с каждым десятилетием, с каждым поколением, он все становится сильнее, он становится, как бы, подобрать так слово, изощрение, вот этот бунт. Но Бог все равно терпит, и его рука не устала спасать людей. Потому что написано в Библии, Бог желает каждому человеку спасения. И мы, как его церковь, должны это понимать и должны быть инструментом в Божьих руках. Поэтому пусть Бог благословит. Давайте помолимся и будем благословлять. об'явлення. 22 березня в нашій церкві буде вечір та поклоніння о 16.00, тому ми всі щиро вас запрошуємо. Дуже гарна об'ява. Це субота, так. Дорогі брати і сестри, сьогодні е е е неділя, 9 число, і це особливий день. Не для всіх, для мене. Бо в мене то ще день народження. А, вітаємо. А, а, вітаємо! Але сьогодні особливий день, знаєте чого? Тому що сьогодні другу неділю задкують і відмічають почистивих сестер, вдів, про яких написано багато в Біблії. Є конкретні приклади, як вдови слідували Ділу Божому. Ми пам'ятаємо. Вдову Анну, яка свідкувала світу про народження Ісуса Христа і славила Господа за те, що Він е, зійшов на землю людському, е, е, в людській подобі. І в Біблії в новому заповіті написано багато правдів. І я читаю з першого послання Тимофія, вдовіць почитай, істинний вдовіць! Є вже яка бдавіця має дітей і внучат, то они прежде пусть учатся почитать свою семью и воздавать должное родителям, ибо сие угодно Богу. Истинная вдовица, одинокая, надеется на Бога и пребывает в молениях и молитвах день и ночь. И я понимаю, что такому человеку, одинокому, одинокая вдовица, не на кого надеяться, потому что родных близких нет, или она осталась одинокая, и поэтому... Мы единственное, утешение вы можете найти Господи, в Господе нашем Иисусе Христе. Поэтому Бог приветствует таких добиц. Дальше Павел пишет, «Сие внушаем, чтобы были беспорочны, если же кто своих, особенно домашних, не печется, тот отрекся от веры и хуже неверного». Вы знаете, я вот когда сестры сказали, что сегодня будет такое Особая должна быть молитва за вдову. Я подумал, что ну, если вдовица одинокая, то есть нет у нее мужа, нету родственников, нету детей. Мы вчера отмечали такой праздник, как День весны, День 8 марта. Кто поздравит эту одинокую душу с праздником? Кто подарит ей какие-то добрые слова? Мне кажется, что для этого существует церковь. Для этого существует Бог, который видит сердце, видит слезы, видит переживания. И Бог утешает таких. У него написано, что э, Бог, Отец наш, есть Бог, силы и вдох. Он презирает на них. Он смотрит на них, Он опекается, и Он слышит их не молитвы. И у них есть прекрасное служение, известное по добрым делам, где она воспитывала детей, принимала странников, умывала ноги святым, помогала бедствующим и была усердна ко всякому доброму делу. Бог показывает пример жизни, поведения таких довиц. И мы будем молиться, чтобы церковь получала особое благословение, имея таких сестер, таких женщин в служении. И сама церковь, чтобы служила этим людям. Поэтому давайте мы помолимся, и перед тем, как мы будем молиться, я хочу сказать вам, что у нас есть после служения сегодня некоторые подарки. И не только вдовам, но всем присутствующим в этом зале. Но есть один нюанс. Знаете, есть такая хорошая пословица, даренному коню... Зубы не смотрят. Не, на даренного коня седло свое не надевают. Або в зуби не заглянув, так? ви знаєте, те, що є там в тих коробках, можливо, не зовсім вписується в наше благослов'я. Але там дуже цікаві речі, які даровані від щирого серця. Там є пляшечка невеличка, 300 грамова, без алкогольного пива. Бо це дарунки від голландських віруючих. А ще там дуже безалкогольне пиво це на коржики, на то є не, не чіпляйтеся до самого слова пиво. В церкві роздавали пиво, не роздавали. Люди прислали для того, щоб заколочали собі піцу, так сказати. То хай Бог благословить мудро віднестися до цього дарунку, добре? І подякувати Господу за тих людей. Бо я, наприклад, вчора теж ще завіз, і, і побачив, що там є. Різні шарики для е, стиралки, такі капсули для стиралки, дуже гарний порошок. Капсули для усудомоючних машин. От, якщо в кого немає, то ми вам скажемо потім, як їх використовувати. Просто подякуйте за це, Господи, Амінь. І давайте помолимося за вдів і за тих людей, які прислали ці дороги. Слава Господу Богу! Давайте, друзі, ми встанемо, заспокоїмо наші нерви, наші розмови. Я вірю, що ми сьогодні прийшли на це місце для того, щоб почути, що нам скаже Господь. Правда? Про другу ми сьогодні багато чого розповіли зранку. Правда? Тепер будемо уважні до того. То той дій, який Дух святий буде сьогодні проводити тут. Тому... Давайте становимося. Боже милосердний, до тебе звертайність. <говори> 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 наше служение я хочу зачитать место из библии которое говорит как раз об этом великом празднике и это место из евангелия от марка 10 глава 45 стих сын человеческий не для того пришел чтобы ему служили но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих и я хочу вас поздравить всех, потому что Слово Божье говорит, что люди, которые поклоняются Христу, они искупленные. Вы приняли, воспользовались этим шансом, и теперь вы искупленные. Вы не просто, скажем так, грешники, как мир грешный, который нас окружает, а вы люди искупленные, прощенные. И это важно понимать, знаете, и этим важно дорожить, и важно нам, как церкви, об этом свидетельствовать этому миру. И вот как много лет назад евангелист Марк писал, отдать душу свою для искупления многих. И кто такие многие? Мы, да. Многие, и за протяжении истории человечества, многие это те, кто принял. Принял эту жертву. И еще будет принимать. И пока этот мир существует, пока Евангелие звучит, люди будут отвлекаться, многие люди. И наша с вами задача, скажем так, чтобы их было много. Потому что, знаете, если смотреть историю человечества, историю христианства, были разные времена, когда было много. А были времена, когда было мало, были времена даже когда очень мало. Вот э, эпоха просвещения, такая так называемая, знаете, 16 век, когда люди чего-то там с Божьей помощью поняли и накрутили себе, что они сами были. Но, в принципе, человечество всегда, этому склонно, помните, э, как дьявол искушал его? Да не слушайте, то попробуйте и сами станете такими же, как Бог. Поэтому это, это оружие дьявола актуально до сих пор. И вот наша задача с вами, чтобы этих искупленных было много. Это задача Церкви Христовой. Поэтому слава нашему Господу, давайте помолимся и будем послать. Доброго ранку, дорогая церковь. Вітаю вас всіх любові Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам. Я бачу, що тут зібралися люди, які слідкують за часом. І це мудро. Бо в Біблії написано, така фраза є «Дорожити временем і во дні. Бачите, ви знаєте. А чого вони лукаві? Бо вони дуже часто нас обманюють. Ми думаємо, одне виходить інше. Ми маємо надію на людей, а вони нас дурять. А надіжда на Господа не постижає. Так написано так. Я прочитаю коротко текст, і ми зараз помолимось, потім запросимо групу поклоніння і будемо, будемо разом молитися, співати. Це текст із 32-го псалма. буду читать на российском языке, вы видите, еще не перейшов полностью на украинском. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Племя, которое Он избрал в наследие себе. Вы знаете, о ком это говорится? О нас. Потому что в Иисусе Христе мы избраны прежде создания веков. Так написано. От века Господь предусмотрел себе Через жертву Иисуса Христа и избранных людей, Нет. которые откликнутся на Его призыв. Которые поверят в то, что Сын Божий умер за ваши и мои грехи. Слава Ему за это. Аминь. С небес презирает Господь, видит всех сынов человеческих. С престола, на котором восседает, Он презирает на всех живущих на земле. Он создал сердца всех их и вникает во все дела их. Не спасется царь множеством воинства. Исполина не защитит великая сила, не надежен конь для спасения, не избавит великой силы своей. Вот око Господне над боящимися Его и уповающими на милость Его, что Он душу их спасет от смерти и во время голода пропитает их. Душа наша уповает на Господа, Он помощь наша и защита наша. О Нем веселится сердце наше, ибо на святое имя Его мы уповали. Да будет милость Твоя, Господи, над нами, как мы уповаем на Тебя. Аминь. Аминь. Сегодня Господь дарвал нам возможность быть вместе, поклоняться Богу, славить Его, благодарить Его за тихую ночь, хотя в других местах шумно было, и люди погибли. Но Бог милостив, потому что церковь Николаева молится. И я напоминаю, что в три часа дня, каждое воскресенье на площади Соборной проходит общецерковная молитва. У кого есть возможность присоединиться к ней, Пожалуйста, в 3 часа 15.00 на Соборной площади собирается группа верующих в церкви, которые молятся о защите Украины и города Николаева. Давайте мы помолимся. Попросим Божьего благословения на наше служение. Отец наш Небесный, Господь, благодарим Тебя. Поклоняемся Тебе вместе с Давидом, Господи, возносим Тебе хвалу наше упование на Тебя, на Твою защиту, на Твою милость. Мы благодарны Тебе за жертву Иисуса Христа, за то, что Ты даровал нам прощение грехов наших, что Ты очистил нас, Господи, и садил нас, Боже, Твоими детьми, Твоими дочерьми. Слава Тебе за то, что Ты любишь нас. Слава Тебе за то, что Ты пострадал, Господь. Мы просим Твое отцовское благословение. Поведи, Господь, Духом Святым и наших певцов и всю церковь, благослови тех, кому доверено сегодня Слово Господне, дай им премудрость свыше от Твоего Святого Духа, Боже, благослови каждого. И пусть мы, Господи, уйдем с этого здания, с этого помещения, наполненные верой, наполненные упованием на Тебя, Тебе за всю честь, хвала и поклонение во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Будем славить мы слишком забывчивы, друзья. У нас короткая память. Когда приходят проблемы, мы редко забываем считать, сколько благословений мы имели до этого. Хороший псалом у нас есть такой. Милости Господне вспоминай, считай, все их за единое сердце повторяй. Прекрасный псалом. Потому что кто-то дожил до 70, лет тот, слава Богу, еще надо до 80. Кто-то дожил до 80, да нет еще. Деду моему 94, еще собирается. Угу. Да. Да. Ну пусть, пусть живет. Пусть, пусть живет пусть пусть бабушка в первую очередь. Мы слишком забывчи, у нас короткая память. Апостол Павел в послании к Коринфянам очень много спрашивает, разве вы не знали, пятая глава, разве вы не знаете, что вы храм Божий и Дух Божий живет в нас? Мы с вами, друзья, храм Божий, правильно Олег сказал, что у нас лица должны отображать, что это храм Божий, а не храм сатаны. Поэтому пусть наши лица отображают это. Сколько раз говорил Иисус о своей смерти, но когда его распяли, ученики вроде и не слышали его слов, забыли или как-то разбежались. А что обещал он им? Денег, здоровья, мира, благополучия. Так только гуру делает или мунтян там и прочее. Депутат. А, да, точно. Ты следишь за этим. <свят> Поэтому первое, что мы должны знать, что кризис это ситуация, которая ставит нас Господь Бог. Если мы молимся, если мы живем с Богом, и с нами случаются неприятности, кризисные ситуации, знайте, что Бог начинает урок, задает нам задание. Второе. Через это проверяется наша вера. Третье. Через это Бог снова и снова показывает нам, в первую очередь, нашу незрелость, нашу духовную незрелость. И помним, что кризис ⁇ это самое время нашего спасения. Бог спасающий. Он спасает нас. И Он нас спасет. И будем помнить слова Иисуса Христа, которые Он сказал апостолам тогда, говорит нам сейчас через все Святое Писание. Ободритесь, это я, не бойтесь. Есть прекрасный псалом. Не оставлю я вас, не забуду. Да? Хорошие псалмы. Поэтому пусть Бог благословит нас, церковь, народ Божий. Чтобы мы не пугались. Ни трампа, ни прампа, ни Трампарарампа, ни всего. Будет все, что захочет Господь. Аминь. Аминь. Не готовится к небесам. Давайте готовимся.